Конечно, до этого сооружения был маячок, но это может какой-то тренок был, там, я знаю, с бочкой или со смолиной. Петр издал приказ такой интересный. На косах, ну ему доложили, что Азовское море забилует косами. Рыбы, конечно, тут несметно было и всякой. И вот он издал указ на косах поставить посты, чтобы горели костры вот так звучал его указ. Значит, посты это он подразумевал гарнизоны, военные гарнизоны, а костры он подразумевал маяки. И вот тогда на косах, почему на Белосарайке именно нужен был? Потому что флот был парусный. И купцы, которые шли с, ну, с Босфора, с Керченского на дон, это были парусники. А ветра они и по сей день сейчас преобладают восточные, это встречные ветра. И ясно, эти купеческие корабли поджимал ветер к берегам. Берега никем не охранялись, они были пустынные. И преимущество здесь были эти половцы, ну, кочевые племена. И ясно, если они видели купеческий корабль, который прижал на мель, они их грабили, естественно. Історична пам'ятка, побудована у 1835 році висотою у 23 метри, досі служить безпеці мореплавання. Білосарайський маяк є єдиним у Донбасі та найдавнішим на Азовському узбережжі. У підніжжя маяка знаходиться якір часів Петра І. А до його конструкції доклав зусиль сам Гюстав Ейфель, автор Ейфелевої вежі. Спрос був на фонарне серужиння маяків, Башень маяків. Башню-то построили, а дальше что? Ветра, дожди, снега, ну все. Значит, нужна башня, чтобы там не светило, а башня – закрытое помещение, стеклянное. И вот Эфель, видимо, специализировался, и в данном случае вот это фонарное сооружение, оно все из... почему оно сохранилось по сей день? Что оно из красной меди. Это все мед, это уже так уже от лени, чтобы не чистить, вот покрасили она под краской. И почему она сохранилась? Что она из меди. Из стали бы, конечно, она бы же изгнила, наверное. Вот. И Эфеля. Это Эфиль, Это привезено. Фонарное сооружение, он так и называется, из Франции. Маяк первого класса по вооружению. Навигационному вооружению. Это маяк первого класса. Значит, он оборудован, был радиомаяками. Световой маяк, естественно. И... Уже мы ставили, и мне с трудом было выбить такую станцию, появилась навигационная станция Ага-Эрикон. Американская система, которая радиолокационная, которая, конечно, в условиях зимы, плохой видимости, помогала навигации ну, морякам, штурманам. Это связано с радиолокационным наблюдением. Тем более в Азовское море оно изобиловает косами, вот в данном случае белосарайской косой, мелкой, непосредственной близости проходят каналы и порт, такой нагруженный порт Мариуполь. Сюда приходят крупнотонажные суда. И вот представьте себе осень, зима, зимой коса врастает в лед, ее вообще нет на радарах, нет ее, отсюда. она есть, но ее нет. И в тумане. И вот эта сложность и эту такую безопасность мореплавания обеспечивал именно маяк. Ну, а сегодня, значит, в связи со спутниками, с прогрессом космическим, маяки, как таковые, навигационный смысл и нагрузку навигационную утратили, прямо скажем. Что, ну, все, все сейчас делается GPS, это все очень известно. И штурману найти привязку, место положения в море, Нажатием кнопки, значит, спутники выдают координаты, и штурману остается только на карту перебросить координаты, и он видит, где он плывет. Но, тем не менее, сегодня еще осталась эта американская система Агарикон, она вот на самом куполе башни. Юрий Бурков, видав 20 лет в службе на маяці. и за этот час не было жодної посадки судна на Милину. Можливо, хтось вбачає в професії наглядача маяка романтику. Однак тут насамперед потрібна відповідальність, суворий порядок та цілодобова вахта. Штурман за професією Юрій Геннадійович свого часу залишив море та віддав перевагу маяку. Це дуже рідка професія, так сказати, тому що, скажімо, територія ну, область, Донецька область, і, от як ни странно, маяк один. по географическому понятию ну, сама область выходит к морю так, что маяк один. И я было шутил, когда у меня бывали на маяке гости директора шах, заводов, секретари, были большие люди у меня, Алла Пугачева посетила маяк, была Ахмандулина, стихи нам читала. И вот я всегда шутил, говорю, сколько у вас директоров шах на Донбассе? Они, -у, -у а директоров заводов, у, а сколько же у вас секретарей? У, а их там первый, второй, третий. А маячник говорю на Донбассе один. Потому что они как один, да потому что маяк один. И чем эта башня интересна? Что ее взрывали. Вот все черноморские, все башни были уничтожены, они построены после войны. Вот входной маяк Херсонес в Севастополь. Огромная башня, каменная. И она новая, потому что ее после войны построили. Потому что та башня была разрушена. А эта башня, и чем она интересна? Что она именно та. Ее взрывали. Тут стоял румынский гарнизон во время войны. И когда уходили румыны, значит, была команда дана, чтобы взорвать ее. Заложили динамит, у него подвальное помещение, заложили взрывчатку, и взрыв произошел. И потом я только так, говорится, проанализировал, почему все-таки она не упала. Она не упала по простой причине, что все вот черноморские, я их много видел, они все построены из камня, кирпича или камня бетона. А эта башня в те времена ложилась, ясно, цемента еще не было, а ложилась она уж на какой там смеси, ну, там фантазии всякие, на белках яиц там и чем чем и на казеине это молоко использовалось. А самое интересное, из Керчи тогда уже парусниками подвозили ракушняк, керченский ракушняк, он известен и сегодня, люди строят из него. И вот почему эта башня выдержала этот взрыв, она построена из ракушника. А мы знаем, что ракушняк – это пористый материал, камень. И ясно, вот эта динамическая сила взрыва, ну, сам ракушняк, он детонировал, он как бы сохранил, ну, как буфер, смягчил, смягчил удар, и она получила трещину только вот со стороны моря, где вот антенны, оконные проемы, І вона тільки тріснула. Ну, це слабе саме міста. Казалось, поконним прийомом тріщину. Я її заправляв, заділивав, зачеканював. А сама башня та осталась. Море так і залишилося пристрастю всього життя для Юрія Геннадійовича. Море пройшло через усе його життя. І тепер він зображує на картинах свої спогади, відчуття та мрії. Свої роботи дарує друзям, знайомим та й дещо залишає собі. Можно закончить факультет там, института, металлурга, там, чего угодно, ну и ту же мореходку. Но рисовать, и тем более море, не научит никакой академик-художеств живописи, никакая академия. Это просто невозможно, согласитесь. Поэтому я начинал учебу в Одесском художественном училище на Щепкино. И тогда я уже, я и семестра не просидел, потому что это мне было очень скучно, грустно и что-то непонятно. Ну, рисовать графин с грушей. И, а у меня дружок уже Херсонскую мореходку учился, поступил. И я тоже по его примеру, значит, пошел в мореходку. Ну, я вам говорил, что я заканчивал Арктическую мореходку, Архангельска, чем горжусь. Прошел я весь север, Северный ледовитый океан, Дейенесея, Дудинки, Гарки. И, ну и так вот. И, в общем-то, море я наблюдал, как уже будучи судоводитель, во все времена года, суток и на всех широтах, от экватора до Арктики. До 78-й параллели. Потому что случай был, когда мы обходили новую землю, это 78-я параллель. Там остается всего до 12 градусов до полюса. Это суровая Арктика наша. У Юрія Буркова на майбутні грандіозні плани обіцяє, що вже скоро світ побачить його винахід тримаран. Юрій Геннадійович надзвичайно різностороння людина. Захоплення морем не заважає йому цікавитися історією рідного краю та духовністю. Саме йому та наставнику місцевого храму належить ідея відновити церкву у селі, яка була тут давнину та й з такою ж назвою на честь Святої Рівноапостольної Марії Магдалини. Под ним данным, что там, где был храм, уже сейчас там вода, то есть в районе маяка. Вот. Храм древний, почему? Потому что она есть в Кельчи, колокол, там, где написано э, Святой Равноапостольной Марии Магдалины Белосарайской коса. Вот колокол. То есть, и он большой колокол, значит, тут э, и храм был тоже не маленький. 16 років тому почали будівництво храму. І за три роки місцеві мешканці та відпочиваючі отримали змогу відвідувати храм Божий. А ще задовго до цього у будівлі мешкала родина. Був будинок, Здесь жили люди в этом домі. Їх розкулачили час, ну, після революції. Вот, семья большая здесь жила. Он сам, дом этот на то время был большой дом. Построен фундамент до сих пор, церковь так и на том старом фундаменте, очень хороший фундамент и толстые стены. И построен с ракушняка. Этот дом отняли у жителей, большая семья, как уже было сказано. И здесь было село такое, Степановка. Вот они туда Були поболели, и і многие з них так і помирали. а Половина э, е, приезжали как приїжджали к нам в храм, вже їхні это, внуки, или правнуки. І вони раді, що їхній дом під храм переборудав. Білосарайська коса це курортне селище, що має свою цікаву історію. І туристи. Приїхавши сюди на літній відпочинок, мають можливість не лише насолодитися сонцем та морем, але й відкрити для себе по-новому досі, здавалось би, відомий куточок приазов'я. А ввечері білосарайська коса починає вигравати новими фарбами. І так, кожного разу, аж до початку осені. Чисте повітря та цікаві люди. Ось таким є село Білосарайська коса. Продовжуйте й далі пізнавати Донеччину разом з телепрограмою Мій рідний край. На все добре, побачимось.